Бусь. Бусь. Бусенька. Зайка моя ненаглядная. Ты куда так смотришь, а? На улицу, наверное, хочешь. Ты мой сладкий-то. Зай. Бунь. Бунь. Бунечка. Целоваки будем? И целоваки Некогда. не На улицу хочешь. надо. Бунечка моя. Ворон. Там вороны, наверное, летают, да? Бунечка Надо моя. погонять ворон. А то кошка куда-то делась. Кошку не погоняешь с утра, да? Ох. Ты на меня чихнула. Ты на меня чихнула. Чихать я на тебя хотела, да? Вот так вот, значит, да? Бусь. Бусь. Целоваки. Чмоки. Давай чмоки. Ну чего ты? Бу. Ну, Зайка человек моя. занят, ребенок. Что ты Зайка моя. Давай Отстань. целоваки. Ну что ты куда смотришь-то? Ну на маму. Посмотри на маму. Бунь. Там вороны там летают, там некогда. Бунечка. Там надо Бусь. котов погонять. Бусь. Там Кузя, наверное, на подоконник полез. Буся. Буся. Никакой реакции. Бусь. Чё Да там? я уже там ничего не вижу. Что там увидела? Призраки ходят, что ли, по квартире? Ну, город... Мам, не мешай, видишь, экран загораживает. Ребенок что-то увлекся чем-то. Чмоки. Бусь. Давай целоваться. Да не хочется Бусь. нас с утра ничего. Давай целоваться. Отстань, видишь, не хочу. Бусь. Не хочу. Бусь, ты меня не любишь, что ли? Зайка моя. Да что ты там так привлекло внимание-то? Ну и ладно. Ой, папа отвлек, да? Как лег, Иди папа чуть целоваться. компьютер не уронил.